Із 50 лишень близько 20 депутатів Стахановської міськради прибули у сесійну залу на позачергове пленарне засідання. Недостатня кількість обранців змушує міського голову не відкривати сесію, а сповістити, що її не буде. Міський очільник висловив поздоровлення до дня захисника вітчизни та покинув залу. Сесія не стоїть. Поздравляю всіх мужчин, наступаючи і на також. депутати, які ініціювали скликання пленарного засідання на порядку денному, якого планували розглянути житлово-комунальні проблеми, висловили своє незадоволення та вирішили прямо у сесійній залі провести народне зібрання. На ньому доповідали депутати, почесні громадяни та звичайні люди. Сьогодні ті депутати, які не з'явилися на це засідання, сорвав сесію. не думают совершенно о гражданах, о громаде нашего города. Основные проблемы момента житлово коммунальной сферы, озвучила літня мешканка міста. На основе ее нарекания с дебильшего торкнулись водопостачания. С 29 января с 12.45 в моем доме пропала вода. И взять ее негде. Источников нет. Поверите, вот даже снег набирали, чтобы туалеты, извините, промыть. Обращалась во многое. Помог только звонок министерства в Киев ЖКХ. Тут Альтаир зашевелился, выполнил работы, и через 8 дней нам дали воду. Відповісти на поставлені питання Стаханов Шанс начальник Стахановського департаменту компании Луганськ Вода Андрій Стубко. Компания Луганская вода на сьогоднішній день готова со своей стороны приложить усилия для того, чтобы решить поэтапно подчеркиваю, решить проблему поставки воды в полном объеме для жителей города Стаханова. Ну, ирменное и алмазное в том числе. Но, чтобы вы понимали, это не все так просто. Отсутствие своих источников воды в полной мере без совместных действий по выделению финансовых средств ничего не даст. Ничего не даст, потому что проблем очень много. Совместно должна быть разработана длительная комплексная программа по решению проблем, возможно, поквартально, возможно, по районно, возможно, по частям города и, соответственно, с городами Ирмина и Алмазной. Но без этой программы по волеизъявлению воле депутатского корпуса или населения, просто так проблему решить нельзя. Вода и канализация должна быть у каждого человека. Это обсуждать и декларировать никому не надо. И проблему эту решить можно. Географическое положение города Астаханова в этой ситуации определенной сложности дает. Но эту проблему, подчеркиваю, решить можно. И даже этой весной мы выполнили комплекс мероприятий осенью, зимой, мы частично улучшим подачу воды в некоторых районах нашего города. Но еще раз хочу сказать, чтобы вы понимали, это комплекс кропотливых сложных мер, которые нужно выполнять только совместно. Чи зможуть дійти згоди депутати міськради стосовно вирішення проблем міста, дізнаємося незабаром на черговій 55-й сесії міської ради.